Круиз по Арабским Эмиратам. Когда и сколько стоит? Не забудь подписаться и поставить лайк этому видео. Это направление активно используется для круизов с ноября по март месяц. В конце марта лайнеры возвращаются в Европу. В этом направлении есть круизы просто по Персидскому заливу на лайнерах MSC и Costa, а также круизы из Дубая на Сейшелы и Мадагаскар у компании Norwegian. Если брать Персидский залив, это круизы на 7 ночей с посещением Катара, Бахрейна, заповедника на острове Сир-Банияз и Арабские Эмираты. Стоимость такого круиза на двух взрослых от 1500 евро за каюту. Больше о круизах по ссылкам в профиле.